Недавно один не в меру самонадеянный игровой блогер Игорь Линк почувствовал себя политическим экспертом и выпустил видео про то, почему он не любит коммунистов. Я не люблю коммунистов, потому что они тупые. Меня просили сделать разбор потока сознания Игоря Линка, но фишка в том, что разбирать-то там нечего. Субъективное мнение, штампы без ссылок и другое подобное. Кажется, такой дичи не выдавал даже, прости господи, Алексей Шевцов. Впрочем, есть у коммунизма критики и более заслуженные, более аргументированные, но скатывающиеся в не меньшую тупость, чем блогер Гоша. О них сегодня и поговорим. Можете считать это своеобразным ответом господину Линку. Вы когда-нибудь замечали, сколько по-настоящему тупорылых людей может вам повстречаться в течение дня? Черт, столько тупых ублюдков ходит вокруг. Возьмите как-нибудь с собой блокнот с карандашом, к концу дня у вас наберется 30-40 имен. Вот у вас было такое, что вы встречали вроде бы образованного человека с научными степенями, слушали его, и вдруг в голову приходила такая мысль: этот парень пи***ц какой тупой! Да, я знаю истории множества ученых, ударявшихся в псевдонауку. Я знаю, что человек не может быть спецом вот во всех областях, и поэтому просто может допускать ляпы. Да что там говорить, я беру в учет, что даже мракобес Александр Дугин возглавлял кафедру в главном вузе России. Бродолюбие, вот такое как бы совсем забытый у нас добродетель, она может просто привести человека в рай. Вот даже если человек, например, не очень хорошо соблюдает другие заповеди, но прилежит к бродолюбию, то он имеет шансы быть спасенным. Потому что на самом деле он показывает уважение к вере отцов, к благочестивому виду. Конечно, бродолюбие не заменяет всех остальных добродетелей, они тоже предполагаются, но начинается все с бороды. Вот человек сбрил бороду, ну и все. Так, в рай, стало быть, не пустят, будем продолжать грешить. Тупость уважаемых людей с научными регалиями, которые являются даже лидерами мнений, нередко проявляется тогда, когда они начинают говорить о коммунизме. Вот так вот и в этот раз. В этом году дебаты между политическими оппонентами – это прям мировой тренд. Пока мы тут развлекаемся по мелочи, на бездуховном Западе состоялся баттл века между неоконсервативным профессором Джорданом Питерсоном и сторонником марксизма Славоем Жижиком, тоже профессором. Чтобы вы понимали популярность данного мероприятия, скажу, что нынче их запись вышла даже на, прости господи, МДК. Рассуждали почтенные господа на тему «Счастье. Капитализм против марксизма». Капитализм, счастье. Коммунизм. Я бы даже пропустил разбор этих аргументов Джордана Питерсона, если бы не две вещи. Во-первых, эти аргументы, очень типичные, и неплохо бы временами их разбирать. А во-вторых, эти аргументы против коммунизма, очень тупые. Вот непозволительно тупые для человека с профессорской степенью, работавшего в Гарварде и что-то там затирающего про критическое мышление. В общем, сегодня будет много топорного антикоммунизма высшей пробы. Готовьтесь. Поехали. Но начнем мы все же с пары слов о Жижике. Наверное, в рамках нынешней массовой культуры Славой Жижик является самым известным человеком, называющим себя марксистом. Философ из Словении снимает фильмы с разборами фильмов, выпускает книжки, читает рэп про отрезание яиц, и вообще весьма чудаковато и харизматично, с жестким восточноевропейским акцентом глаголит запутанные речи, чем нравится даже этому нашему Оксимирону. Что? К Жижику лично я отношусь более чем прохладно. И дело даже не в том, что он причастен к весьма неоднозначному и спорному направлению фрейдомарксизма. Просто за нагромождением образов, словесных конструкций у него обычно кроются лишь позерство и пустота. А еще он постоянно натягивает сову на глобус. Например, разбирает фильм «Титаник». Там есть сцены, где изображаются бедные, в сочувствующем ключе. И Жижик такой:
Это квазимарксизм Джеймса Кэмерона. Да ладно! Ну вот и в дебатах Жижик выдавал много-много-много всего закрученного, замысловатого в своей обычной манере, и мне, честно, не особо интересно это разбирать. Его оппонент был более четок, как по мне, но нес такую чушь, чтоб вот просто, Господи помилуй. Но обо всем по порядку. Профессор Джордан Питерсон не является философом, историком, социологом, экономистом. Он психолог по образованию и по жизни. Но, как мы увидим, он очень бодро лезет и в философию, и в историю, и в социологию, и в экономику. Обчитавшись в юности ублюдками разных сортов, от Оруэлла до Солженицына и Рэнд, Питерсон сформировал соответствующие взгляды на тоталитарный совок и в дальнейшем занимался исследованиями идеологии религий и тоталитаризма с точки зрения психологии. Получил широкую известность, ибо выступает против нигилизма, введения новых гендерных идентичностей и прочей политкорректной фигни. Гипотетически, все перечисленное вовсе не исключает того, что профессор Питерсон может глубоко знать марксизм, чтобы его критиковать. Но на самом деле нет, не знает. Разоблачает проклятых коммунистов Питерсон с помощью этого. С помощью манифеста коммунистической партии. Мне кажется, что-то подобное где-то я уже видел. Самое главное, сейчас это из той же статьи Ленина «Социализм против насилия над нациями». Чтобы вы понимали всю абсурдность такого подхода. Вот манифест коммунистической партии. Несколько десятков страниц, программный политический документ, где только в общих чертах, тезисно, понятно для широкой публики обрисованы позиции марксизма. А вот это полное собрание сочинений Маркса и Энгельса. 1000 страниц, включающие в себя фундаментальные научные труды. Вот это труды Гегеля, вот это труды Канта, а вот это книжки английских экономистов конца 18-го, начала 19 веков. Вот это книжки французских социалистов-утопистов. И без этого всего нельзя вполне понять Маркса и Энгельса, ибо у них в книжках постоянные отсылки ко всему этому. А вот это книги Ленина, а вот это список, по крайней мере, наиболее выдающихся марксистов с 19 по начало 21 века, без прочтения которых тоже не может быть понимания марксизма как развивающейся теории. Но нет, Питерсон просто берет манифест в отрыве от других книг и начинает самозабвенно его разбирать. Ну, то есть ему кажется, что он разбирает, на самом деле просто затирает Какую-то дичь. Первое, мне кажется, что ни Маркс, ни Энгельс не сталкивались с этой фундаментальной правдой, что практически все идеи ошибочные. И неважно, ваша ли это идея или чьи-то, они, вероятно, ошибочны. И даже если они кажутся вам гениальными, ваша работа — предположить, во-первых, что они, вероятно, ошибочны, и затем атаковать их со всем, что у вас есть в вашем арсенале, и наблюдать, смогут ли они это пережить. Чувствуете, пахнет чем-то? Точно. Так воняет субъективный идеализм. Прекрасный способ обесценить мнение оппонента. Сказать, что истины нет, что все утверждения неверны, и даже самые блистательные идеи — это, скорее всего лишь заблуждение. Ой, как удобно. Объективная реальность дана нам в несовершенных ощущениях, которые доступны нам с помощью несовершенных человеческих рецепторов и прочих механизмов. И таким образом установить тождество между объективной реальностью и нашим ее анализом было бы глупо. Но, отвергая возможность в таких условиях приблизиться к истине, мы открываем путь для субъективизма, шарлатанства и лженауки. При этом, заметьте, Питерсон же не оборачивает этот аргумент против себя. Он ведь мог выйти на сцену и сказать, что «Ребята, все, что я тут сейчас скажу, это фуфло, и вообще не слушайте меня, мир непознаваем, все дела». Но он же этого не делает, что лишний раз подтверждает его недобросовестность. А дальше Питерсон просто начинает включать любимую шарманку противников коммунизма. С точки зрения Питерсона, Маркс смотрит на все через призму экономики, а это очень однобоко и глупо. Но на самом деле глупость — это скорее утверждение Питерсона, потому что Маркс и Энгельс смотрели на мир через призму движения материи, а в экономике это движение в масштабах общества просто проявляется наиболее рельефно.
Но реально, наш труд, наш быт, наше благосостояние, наши отношения с людьми обусловлены социально-экономической системой. И банальное желание покушать, которое провоцирует многие общественные процессы, это тоже, мать вашу, часть экономики. Но помимо экономики, марксизм рассматривает еще много чего, включая культуру, внутренний мир человека. Да вы почитайте, Грамши, Ильенко, черт возьми, Фром и прочие сторонники марксизма только и делали, что разбирали идеологию, культуру, психологию и прочее. Экономико-философские рукописи 1844 года у Маркса, написанные, кстати, до манифеста коммунистической партии, затрагивали вопросы отчуждения личности человека и так далее. Но Питерсон же нифига кроме манифеста не читал, а поэтому продолжает выдумывать небылицы. Например, он ответственно заявляет следующее. И у нас также всегда есть разногласия с природой. И этого, похоже, никогда нет у Маркса. В общем, этого нет в марксизме. Это как будто природа не существует. Вот это книга Энгельса на несколько сотен страниц. И называется она «О ужас! Диалектика природы». Господин Питерсон, перестаньте, пожалуйста, врать, а то это уже просто не смешно. Но наш герой не сбавляет оборотов. Он заявляет, что коммунисты хотят порушить иерархию, хотя иерархия, она ведь естественная даже в рамках природы и не является порождением капитализма. А что, Маркс и Энгельс где-то говорят, что иерархия и неравенство – это порождение капитализма? Вообще-то с первых, я подчеркиваю, с первых же слов в манифесте они говорят, что классы существовали с зарождения цивилизаций. А Энгельс в происхождении семьи частной собственности и государства вообще разбирал возникновение неравенства в первобытном обществе. Но Питерсон таких книжек не читал, он блаженен в своем тупом неведении. Бесит лишь то, что он пытается при этом строить из себя эксперта, такого критика. До кучи скажу, что коммунисты никогда не заявляли, что никаких иерархических структур вообще при коммунизме не будет. Банально, для организации производства зачастую нужны начальники и подчиненные. Но это будут назначаемые или выборные отношения, а не отношения, построенные на принципах собственности. И вот это важно. Далее Питерсон продолжает вкладывать в уста Маркса и Энгельса, но совсем уж трэшовые какие-то вещи. Например, то, что они все зло оставляют за капиталистами, а все добро оставляют за рабочим классом. Грубо говоря, капиталисты плохие, а рабочие хорошие. И, естественно, Питерсон опровергает придуманный собой же тезис и говорит то, что главное ведь это не социальное положение, а личные качества. Джордан, где ты это откопал? Вот у меня возникает ощущение, что это выступление третьеклассника, а не человека с профессорской степенью. Господин Питерсон, нет в социологии понятия «хороший человек». Питерсон просто не умеет в диалектику и философию вообще. Гегель бы плакал кровавыми слезами, если бы ему заявили, что есть хорошие люди и плохие. Единство и борьба противоположностей, господин профессор, вы слышали что-нибудь о таком? Маркс и Энгельс не любят буржуазию не потому, что она поголовно морально уродлива, хотя и это встречается, кстати, очень часто, а потому, что она создает несправедливую, нерациональную систему распределения общественных благ, которая волей-неволей создает угнетение большей части человечества и тормозит его прогресс. Хотя были времена, буржуазия тоже была прогрессивным элементом, о чем, кстати, в манифесте тоже говорится. Кстати, о прогрессивности и развитии. Немножко дальше в речи Питерсона есть забавный момент. Маркс признает, и Энгельс постоянно в манифесте, что никогда не было системы производства в истории мира, которая была настолько эффективна в производстве материальных благ, как капитализм. Это подробно задокументировано в манифесте Коммунистической партии. Если ваше предположение «нам нужно получить как можно больше материальной безопасности для всех как можно быстрее», и капитализм уже, похоже, делает это в несравнительных темпах за всю человеческую историю, разве не логично будет позволить чертовой системе продолжать работать? Старина Джордан, кажется, специально разыгрывает из себя наивного дурачка.
Недостаточно наладить гигантское производство. Нужно еще сделать так, чтобы оно работало в интересах трудящихся, а не в интересах отдельных лучших людей. Нужно обеспечить рациональное природопользование, нужно обеспечить творческое развитие и свободу личности. В этом и есть смысл коммунизма. Впрочем, что уж там говорить, если Питерсон с простотой младенца в одном из тезисов говорит о том, что прибыль — это хорошо, а вот коммунисты хотят уничтожить прибыль. Но как же будут развиваться предприятия, если не будет прибыли? Я больше не могу разбирать эту дичь. Это просто выше моего терпения. Ну, Питерсон, ну где ты вычитал такое? Я читал манифест, там такой дичи просто нет. В одном из предыдущих видео я разбирал природу прибыли и говорил о том, что она берется из прибавочного продукта, который создают работники. И проблема прибыли не в том, что она есть. Проблема в том, куда она идет. На яхты, виллы, развлечения, кредиты работникам, которые эту прибыль же и произвели. При коммунизме прибавочный продукт тоже будет, но он будет идти на благосостояние людей, развитие производства, науки, образования и социального обеспечения. И не надо стращать небылицами об исчезновении прибыли. Ну и да, конечно же, в вину Марксу и Энгельсу ставится то, что они не продумали детально систему управления при коммунизме, а уже начали призывать людей к революции и звать в этот самый коммунизм. Да проблема в том, что Маркс и Энгельс считали переход к коммунизму делом будущих поколений. А поскольку мир и производство достаточно быстро меняются, то они просто не стали заниматься научной фантастикой и оставили чисто технические вопросы на откуп потомкам. И, кстати, правильно сделали, потому что, например, сейчас, в начале 21 века, у нас есть ERP-системы управления предприятиями. У нас есть новые способы моделирования экономических процессов, управления экономическими субъектами. И сейчас нам вот понятнее, как обустроить коммунистическое общество. А вот если бы Маркс и Энгельс начали излагать свои влажные фантазии в середине 19 века, могло бы просто выйти глупо и странно. При том, что базовые вещи они вообще-то описали абсолютно верно. Именно поэтому лютым враньем у Питерсона выглядит тезис о том, что рынок — это такая сложная система, которую вот нельзя ни смоделировать, ни спланировать, ни управлять ею. Но это же чушь. Рынок уже давно регулируется и моделируется. Я уже выпускал видео о том, что мы фактически сейчас живем в без 5 минут плановой экономики. Ссылка будет на экране и в описании. Пациент вот вообще не шарит в марксизме, он книжек не читал. Более того, он даже не в курсе о новых компьютерных системах управления экономикой. Поэтому он постоянно путается в показаниях, говорит то о том, что коммунисты хотят вот всем скопом, всем обществом управлять производством, то почти тут же говорит, что управлять будут несколько человек. В общем, в голове у почтенного профессора Питерсона, как и у подавляющего большинства антикоммунистов, лютый винегрет. Он приправляет весь свой бред пожалейками к российскому кулачеству, разговорами об ужасах Советского Союза, отсылками к Достоевскому. Кстати, забавно, что Жижик в ответ тоже делает отсылки к Достоевскому. И, конечно же, Питерсон говорит о том, что капитализм, вот он естественен и почти гуманен, а коммунизм нет. 500 лет рождения и мучительного развития капитализма, колонизация, сотни миллионов истребленных людей, войны, грабежи, эксплуатация. Все это ведь так естественно. Естественно. Я бы мог прицепиться еще к куче глупых моментов в выступлении Питерсона, но на сегодня, пожалуй, хватит. Впрочем, может быть, Питерсон относится не к категории тупых, а к другой категории, о которой тоже говорил старина Джордж Карлин. Он полон говна! Но мне нет дела до внутреннего мира господина Питерсона. Я вижу лишь слабо подготовленного антикоммуниста, несущего клишированную антикоммунистическую чушь. Вы слышали и услышите такую чушь еще не раз. В исполнении Питерсона чушь будет чуть более интеллектуальной. В исполнении Игоря Линка она будет полным днищем. Но сути это не поменяет. Но ведь иногда стоит совсем немного вчитаться и разобраться, чтобы понять, насколько дегенеративны данные антикоммунистические тезисы. К несчастью, думать в наше время становится роскошью. С вами был канал Вестник Бури. Подписывайтесь, ставьте палец вверх или вниз, пишите гневные или добрые комментарии. Но главное, не будьте как профессор Питерсон. Пока.